Вообще, насколько я понимаю, видео надо вот так снимать. Так. Нормально? Угу. Ты уже снимаешь видео, мам? Я снимаю? Да, снимаю. Все. Ханя, не бойся. Ань, голову Поплыла бери. собачка, поплыла собачка. Вот она, вот она. Ой, серьезно? Давай, не бойся, я с тобой, маленький. Он уже хочет Мальчик, не надеть. не бойся, плыви, солнышко. Давай, мой хороший, собаченька, плыви, собаченька, плыви, собачка, молодец, какой молодец. Ага, дно нащупал, плыви, собака, давай, плыви, мальчик, плыви, Ну, солнышко. Тань, твой затылок только попадает. Зайка, плывет, давай, молодец, плыви, не бойся, давай, солнышко, не бойся, Бедная мальчик, ой, ушки попали, ушки попали собаки, ушки попали. Чуть не затонул, скажи, Господи. Чуть не затонул. Плыви. Не бойся, Тебе мальчик. не кажется, что горячая вода? Нет. Ханечка, солнышко. Что так страшно? Ушки сейчас промою. Ушко мое. Солнышко. Ну все, давай. Да, не буду тебя мучить. Ладно. Все? Да.